Как прекрасен мир звуков. Любимая музыка, пение птичек, журчание ручья, слова мамы, которая говорит: иди поиграй в компьютерные игры, ты так устал от этой учебы. Этот перечень можно продолжать долго, и для каждого из нас он свой. Гораздо проще привести пример звуков, однозначно вызывающий отрицательные эмоции у всех у нас. Например, ужасный скрип мела, когда пишешь на школьной доске. Мало того, что нужно понимать, что написано, еще и звуки не самые приятные издает. Для того, чтобы понять, как можно избавиться от этого неприятного скрипа, разберемся в самом понятии «звук». Звук – это упругие волны, вызывающие у человека слуховые ощущения. Без преувеличения, звук можно считать одним из самых распространенных источников информации об окружающем нас мире. Оказывается, для того, чтобы мы услышали эти упругие волны, необходимо, чтобы от источника исходили волны с частотой от 16 Гц до 20 кГц. Помните, частота – это количество колебаний за единицу времени. Теперь ясно, что мел издает такие звуки потому, что он является источником колебаний. Эти колебания, распространяющиеся в пространстве, носят характер стоячей волны. Это волны, которые не переносят энергию. Один конец мела удерживается. В этом месте образуется узел стоячей волны, место с нулевой энергией. Второй конец свободен. Там находится пучность, максимум энергии. Частота колебаний, которые при этом возникают, примерно соответствует звуковым ощущениям. Мы слышим ужасный скрип. Необходимыми условиями возникновения этого звука являются: первое. Мел должен быть достаточно длинным, таким как в упаковках. Второе. От доски тоже многое зависит. Идеальный вариант – стеклянные матовые доски. Мел нужно держать за один конец, прижав его к доске, чтобы другой конец был свободным. Мел должен быть расположен почти перпендикулярно к поверхности доски. Свободный конец можно немного отклонить против направления движения. Достаточно начать передвигать мел, как раздается громкий скрип. Приводящий окружающих в замешательство. Наш главный секрет избавления от этого ужасного звука – разломать мел. Но бывают ситуации, когда неумение писать на доске со скрипом спасает от совсем ненужных оценок. Остается вопрос о том, из какого источника пополняется энергия стоячей волны. Как следует из опыта, для скрипа мела нужны специальные условия, о которых мы уже говорили. Именно эти условия подскажут нам, что энергия пополняется за счет особого режима трения между мелом и доской. Такой режим трения возникает достаточно часто и даже имеет практическое значение. Например, с помощью трения мы можем добывать огонь. К тому же не все стоячие волны неприятны для нашего слуха. Примером приятных стоячих волн, которые возникают в результате трения смычка о струну, может быть игра на смычковых инструментах – скрипке, виолончели, альте. При равномерном движении смычка струна увлекается им и натягивается. Вместе с натяжением струны увеличивается сила трения между смычком и струной. Когда величина силы трения становится максимально возможной, струна начинает проскальзывать относительно смычка. Если бы сила трения не зависела от относительной скорости смычка и струны, то, очевидно, отклонение струны от положения равновесия не изменялось бы, но при проскальзывании трение уменьшается, поэтому струна начинает двигаться к положению равновесия. При этом относительная скорость струны увеличивается, а это еще уменьшает силу трения. Когда же струна совершает колебания, движение в обратном направлении, ее скорость относительно смычка уменьшается. Смычок опять захватывает струну, и все повторяется сначала. Так возбуждаются колебания струны. Эти колебания не затухающие, поскольку энергия, потерянная струной при ее движении, каждый раз восполняется работой силы трения, подтягивающей струну к положению, при котором струна срывается. Итак, механизм пополнения энергии колебаний мела точно такой же. Таким образом, между происхождением прекрасных звуков скрипки
и противного визга мела, как ни странно, много общего. Мы предлагаем вам два возможных способа избавиться от визга мела. Сделать что-то с мелом, чтобы изменить его коэффициент трения, разломать, намочить или не прийти в школу. Скорость звука в воздухе около 340 метров на секунду, поэтому звук скрипа мела не сможет добраться к вам домой. Энергии не хватит. Конечно, второй вариант не для нас. А вот знание о скорости распространения звука можно использовать как мирную ленту. Если вы услышали свисток отдаленного паровоза спустя 1,5 секунды после того, как заметили белый дымок, который был вызван этот звук, это означает, что вы находитесь на расстоянии приблизительно 500 метров от паровоза. Как мы это рассчитали? Легко. Зная скорость распространения звука в воздухе 340 метров на секунду, мы умножили ее на время 1,5 секунды и получили расстояние. Вот вам и мерная лента без всяких подручных средств. Почему человек, услышавший звук выстрела или свист пули, может не волноваться, так как эта пуля его уже миновала? По очень простой причине. Пуля обгоняет звук выстрела, так как начальная скорость пули 800 метров на секунду, а скорость звука в воздухе 340 метров на секунду. Поэтому, если вы услышали звук, пуля уже пролетела мимо вас. Знание – сила. Оставайтесь любознательными и познавайте мир с интересом. До новых встреч!